Здравствуйте, уважаемые зрители! Вчера я сделал замену динамиков в ноутбуке Toshiba Satellite A210. Вот старые динамики. Они у нас сильно хрипели. Оказалась проблема с мембраной. Вот эта мембранка, она уже порванная оказалась. Немножко плохо видно, но резинка порванная. После замены звук стал работать отлично. Вот так у нас звучит отремонтированные колоночки. Все. Спасибо за внимание. До свидания.